крыльцу. Нужно его залить, забетонировать, поставить маяки. Наклон должен быть отсюда к центру и от этой стены в сторону выхода. Здесь будет вход. Замешали раствор, жиденький раствор, разлил по площадке и по маякам растянул его, учитывая уже созданные направления слива потока воды. Получилась у меня такая вот площадочка. Все очень просто, берите, делайте. В следующих видео расскажу, как делать тротуарную плитку в домашних условиях без вибростанка, вручную. Всем удачи! Подписывайтесь на видео, ставьте лайки, смотрите